Маус, помоги, научи играть в Майнкрафт. Первый раз сюда зашел, я непонятно, что за как. Дед Маус, посмотри, этот мир большой квадрат. Я прошу тебя, братан, научи играть в Майнкрафт. Кто из грязи первый дом? Дерево сруби рукой. Поломал холма слепой. Деревянный, ты тупой. Сигма крипер, сигма свинка, из тебя реально в шоке. Ну ничего, сейчас научим крафтить суперблоки. Дед Маус, помоги, научи играть в Майнкрафт. Первый раз сюда зашел, я непонятно, что за как. Дед Маус, посмотри, этот мир большой квадрат. Я прошу тебя, братан, научи играть в Майнкрафт. Дед Маус, помоги, научи играть в Майнкрафт. Первый раз сюда зашел, я непонятно, что за как. Дед Маус, посмотри, этот мир большой квадрат. Я прошу тебя, братан, научи играть в Майнкрафт. Ты в чемодан играешь? Если нет, я выхожу. Я не угрожаю. Просто играешь? Скриписты захватили землю. Уничтожили население. Нет надежды на спасение. Когда кругом так много проблем, на помощь приходит самый сильный и крутой Пантусмен. Победит одной рукой. Пантусмен так опасен и силен. Пантусмен скибидистов всех бьет. Вместо мечей в него Пантуса